Чтобы голос звучал ярко, звонко и красиво, следует заниматься артикуляцией. Артикуляционное упражнение на звукосочетание. Буквы П, К, Т. Сочетание на гласные переводим и переносим ударение на каждое звукосочетание. Получается птип, ктеп, ктап, ктоп, ктуп, кты. Дальше на ударение. Птип, ктеп, ктап, ктоп, ктуп, кты. Дальше птип, ктеп, ктап, ктоп, ктуп, кты. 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 Простейшие упражнения, которые позволяют артикуляцию свою включить рот, челюсть, лицо и завести голос по полной.